Так, за так Шелегида Виталиванович, Шелеги Ассоциация экологичного света. Ну, экологические проблемы являются основной частью или результатом экономических, социальных, культурологических, ментальных проблем и традиций, которые сложились в решении в регионе и в стране. Ну, это понятно, как бы. Поэтому их решение должно учитывать все эти составляющие, в том числе при планировании реализации образовательных и просветительских программ для населения и подрастающего поколения. В программе решения проблем черной экологии, имеется в виду загрязнения, бытовые отходы и так далее, все эти проблемы достаточно четко структурированы в плане задач, исполнителей, ресурсов и примерного плана действий. Но самое главное, там четкие показаны предполагаемые результаты, уменьшить там выброс, уменьшить содержание газов и так далее. В системе образования также есть ключевые структуры, это мне идет, как же уже предложили, ключевые структуры учреждения, которые в той или иной степени или в форме отвечают за экологизацию процесса обучения во всех учебных заведениях. Так, на уровне области, например, это Институт усовершенствования учителей, областной центр эколого-натуристической деятельности, центр туризма и креведения учащейся молодежи, ну и так далее. То есть есть учреждения, которые конкретно отвечают в области за конкретные участки работы. Какие у меня конкретные предложения для программы? Внести в программу раздел «Экологическое образование» И просвещения населения в качестве главных исполнителей ключевые образовательные учреждения области. И четко определить тоже перед ними задачи. К сожалению, как мне представляется, часто система взаимодействия с общественностью, система рассмотрения программ, проектов, она, в принципе, в городе в области уже более-менее отлажена. А вот система рассмотрения программ и проектов государственных учреждений, она в моем понимании немножечко часто эти учреждения находятся в стороне от реальных проблем. Поэтому первое, внести в программу конкретных исполнителей. И второе, предложить этим учреждениям разработку межведомственных экологических и природоохранных программ, которые предполагают вовлечение населения, учащейся молодежи общественности региона в решение экологических проблем ну, тех или иных моментов. Ну, то есть имеется в виду не те воспитательные программы, которые остались нам от Советского Союза и которые несут в себе чисто воспитательные элементы, и, к сожалению, мало способствует вовлечению участия молодежи в решение проблем непосредственно в каждом регионе. Чтобы это было межведомственные программы, где участвуют заинтересованная ведомость, система образования. Ну, в частности, могу привести конкретно распоряжение главы областной администрации, например, о работах по расширению и увеличению фонда. В качестве основных исполнителей там стоит учащаяся молод... молодежь, школьники. Ну, там написано «вовлекать активно», но м, техники вовлечения ничего этого нету. И что я еще хочу предложить? Организовать публичное межведомство, ну, обсуждение этих межведомственных программ, вот как сегодня. То есть пригласить бюджетные, государственные, э, структурные образовательные учреждения, чтобы они выступили, чтобы были представители общественности. То есть я считаю, что их нужно активно вовлекать. В моем понимании они недостаточной степени вовлечены. Спасибо. Да, спасибо, Игорь Ильич. Я соглашаюсь. С вашими предложениями и высказываниями, критика, в том числе, антизма, что надо, главное, чтобы деньги ушли на какой-то объект. И мы увидели там реальное воплощение их, да? А то, что важность... что если в программе не полной мере эти разделы, и эти вопросы, которые мы назначили, отображены, реакция будет.